Стучит. Перемены. Гремит. Начало чего-то нового. Деньги, возможно, получите. Новые контракты. Дверь отворит. Кто-то, может, родит. Или будет женщиной. При достатке. Новый какой-то будет план. Разработка новых проектов. Рождение чего-то нового. Так, стучит, гремит. Дверь отворит. И что это так роет? Ну, что-то вы переживать будете. Наверное, много на вас навалится. Может, не вы родите, а кто-то из ваших родит. Ну, почему будете переживать? Что это будет, бессонные ночи? О, ну, или врач, ну, или бывший. Ну, нафига вот. А будет окончание с этим всем.